Так, вот у нас печка. Каминно-печь с хлебокамерой. Плюс такой печи, это вот мы только что сложили, то, что они не боятся перетопов. То есть для тех, кто живет наездами, большой плюс в том, что тепло сразу же исходит из каминной дверки. И то, что она не боится перетопов. Вот мы только что затопили, можно сказать, первая топка. Так вот у нас 4 полежка горят. Если открываем зимний ход и поддувало, то сейчас начнут гореть повеселее. Вот. Аж гудит. Я так понял, прогреется, она будет вообще прям, да, звон, ну такой, да? Да, она прогреется, тут можно как это, как в кочегарке. Я говорю, как само, как ракет, чтобы потом не стартанул, да? Да, чтобы не взлетело. Это у нас счастливый обладатель печки.